Ребята, всем большой-большой привет, с вами Регина, и вы на канале о вязании. Предлагаю вам сегодня посмотреть вместе со мной, без слов и разговоров, журнал Лапушка, номер 1/21. Он у нас 97-го года. Вы посмотрите, по каким же журналам учились вязать наши мамы и любимые бабушки. Все фотографии по этому журналу я продублирую в группе ВКонтакте, а также есть небольшое видео на Дзене. Все ссылочки оставлю в описании.